Александр Пушкин. Моя родословная. Смеясь жестоко над собратом, писаки русские толпой меня зовут аристократом. Смотри, пожалуй, вздор какой! Не офицер я, не асессор. Я по кресту не дворянин, не академик, не профессор. Я просто русский мещанин. Понятно мне времен превратность. Не прикословлю право ей. У нас нова рождением знатность. И чем новее, тем знатней. Родов дряхлеющих обломок. И, по несчастью, не один. Бояр старинных я потомок. Я, братцы, мелкий мещанин. Не торговал мой дед блинами, не ваксил царских сапогов, не пел с придворными дьячками, в князья не прыгал из хохлов. И не был беглым он солдатом австрийских пудренных дружин. Так мне ли быть аристократом? Я, слава богу, мещанин. Мой предок Рача мышцей бранной Святому Невскому служил. Его потомство гнев венчанный Иван IV пощадил. Водились Пушкины с царями, из них был славен не один, когда тягался с поляками нижегородский мещанин. Смирив крамолу и коварство, и ярость бранных непогод, когда Романовых на царство звал в грамоте своей народ, мы к оной руку приложили, нас жаловал страдальца. Бывало, нами дорожили, бывало, но я мещанин. Упрямство дух нам всем подгонит. В родню свою неукротим, с Петром мой пращур не поладил. Я был зато повешен. Его пример будь нам наукой. Не любит споров властелин. Счастлив князь Яков Долгорукой. Умен покорный мещанин. Мой дед, когда мятеж поднялся средь петерговского двора, как имених верен оставался паденью третьего Петра. Попали в честь тогда Орловы, а дед мой в крепость, в карантин. И присмирел наш род суровый, и я родился мещанин. Под гербовой моей печатью Якипу грамот схоронил, и не якшаюсь с новой знатью, и крови спесь угомонил. Я грамотей и стихотворец. Я Пушкин просто, не Мусин. Я не богач, не царедворец. Я сам большой. Я мещанин. Постскриптум. Решил фиглярин, сидя дома, что черный дед мой Ганнибал был куплен за бутылку рома и в руки к шкиперу попал. Сей шкипер был тот шкипер славный, кем наша двигнулась земля, кто придал мощный бег державный рулю родного корабля. Сей шкипер деду был доступен. Исходно купленный араб возрос
усерден, неподкупен. Царю наперсник, а не раб. И был отец он Ганнибала, пред кем средь чесменских пучин громада кораблей всплывала, и пал впервые Наварин. Решил фиглярин вдохновенный: я во дворянстве мещанин. Что ж, он в семье своей почтенной, он в мещанской дворении.